Как приготовить самое лучшее средство от кашля, простуды и для укрепления иммунитета. Девочки, моя внучка грипповала. После гриппа остался затяжной кашель. Он долго не проходил. Дочь жаловалась, нервничала. И я ей посоветовала вот этот способ. Кашель прошел за полдня. Этот напиток очищает легкие, выводит мокроту, избавляет от кашля. Я расскажу вам рецепт, но доступен он будет лишь тем, кто перейдет по ссылке в моем профиле.